Всем привет! Сегодня мы будем делать вот такие кораблики. Первый у меня кораблик, я здесь его сделал и нарисовал, типа салюта. Второй кораблик написал Россия и флаг России. Здесь написал корабль Титаник. Здесь у нас цифры, здесь буквы. А вы можете что угодно. Давайте приступим. Для этого корабля нам понадобится один лист А4. Его надо положить вот таким вот способом. Вот так. Его мы складываем вот так. Угол в угол. Сложили, чтобы все было ровно. У нас получилось вот так. Чтобы нам было легко, мы еще сделаем вот так. У нас получилась такая книжка для паспорта. Теперь вот этот вот угол и вот этот угол складываем по этой вот черте. И опять, чтобы было все ровно. Так, это сложили. И вот это сложили. И у нас получается вот так. Вот. У нас вот здесь вот еще вот есть вот две полосы. Первую полосу мы складываем так. И вторую, мы это переворачиваем. И вторую также. Все, что было. Теперь у нас вот здесь вот, где дырка, это центральная, а вот где нету дырки, это задняя. А вот где задняя, вот эти вот уголки сгибаем с одной стороны и с другой стороны. И приглаживаем. Вот у нас вот так вот получилось. Теперь вот этот вот угол и вот этот. Вот так вот. Так, там все, чтобы вмятин не было. Вот так вот, хопа. Еще раз это движение. Хоп. И такой квадрат у нас получился. И теперь вот эти вот у нас два уголка. Их мы делаем так. Так сложили. И так. Вот, чтобы все было ровно. И еще раз такую делаем. И теперь у нас получается не квадрат, а вот такая фигурка. И теперь у нас вот угол и вот угол. Мы их делаем вот так. И вот здесь вот везде приглаживаем. Еще внизу нам надо вот эти вот расправить. У нас получается вот такой корабль. А вы ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!